Всего одна ложка этого средства избавит от скрипа двери. Это не масло. Звук скрипящей двери является чуть ли не самым раздражающим. Опытные хозяева знают, что нужно сделать, чтобы избавить всех домашних от неудобств. Как избавиться от скрипа двери? Многие в курсе, что масло – это самый распространенный способ, который поможет нейтрализовать неприятные звуки. Однако есть еще один действенный метод, о котором почему-то забывают. Если не масло, то мыло. Самое обычное жидкое мыло обладает отличным эффектом. Стоит добавить всего 1 столовую ложку. Помните, что самое главное в процессе смазки – это подготовка к операции. Аккуратно очистите петли от загрязнения. Можно взять старую зубную щетку. Чтобы мыло лучше попало в цель, используйте ватные палочки или шприц. Совет: чем шире распахнуты двери, тем лучше средство дойдет до цели.